Вы смотрите обзор товара сучкорез с храповым механизмом SmartCut Comfort 08773. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Сучкорез с храповым механизмом Gardena Comfort SmartCut – это исключительно мощный и простой в использовании сучкорез с наковаленкой, который можно с легкостью применять для различных нужд. Инновационная храповая технология, подана заявка на патент, позволяет без усилий срезать самые толстые и твердые ветки максимум в 4 приема. Храповой механизм автоматически активируется именно в тот момент, когда прямого срезания становится недостаточно. Уход за деревьями осуществляется быстро и просто. Сучкорез с храповым механизмом Comfort SmartCut дает возможность легко и чисто обрезать ветки диаметром до 45 мм. Это достигается благодаря высококачественной алюминиевой наковаленке и верхнему лезвию прецизионной заточки с покрытием от налипания. Инструмент очень удобен в работе. Овальные алюминиевые рукоятки обеспечивают высокую стабильность при небольшом весе. Эргономичные ручки с мягкими элементами гарантируют комфорт и надежность захвата. Особенности: легкость срезания, удобно и просто. Сучкорез с храповым механизмом на 250% увеличивает мощность резки. Храповой механизм, подана заявка на патент. Храповой механизм, который автоматически активируется в случае необходимости, позволяет без особых усилий срезать даже мощные ветки. Высококачественные материалы. Высококачественная алюминиевая наковаленка и верхнее лезвие прецизионной заточки с покрытием от налипания гарантируют точность среза. Механизм прямой срезки на шарикоподшипниках. Сучкорез с храповиком оснащен механизмом прямой срезки на шарикоподшипниках. Этот функциональный принцип существенно облегчает обрезку, в частности, при работе в обычных условиях, то есть без автоматической активации храпового механизма. Технические характеристики. Максимальный диаметр резки – 45 мм, 1,77 дюйм. Длина – 59 см. Условия резки – наковаленка. Лезвие – защита от налипания. Гарантия – 1 год. Производитель – Gardena, Германия. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.